Дорогие коллеги, я имею честь напомнить вам, что 2-3 июня в Одессе будет проходить очередной курс по мамопластике Геннадия Игоревича Батлажана. Тема курса очень привлекательна для всех хирургов, как от начинающих, так и достаточно опытных. Почему? Будет разбираться самые простые модели протезирования молочных желез, пластики молочных желез, азы, измерения, планирование операции, так и рассмотрятся более сложные случаи. Ну и, к сожалению, как в любой профессии, у нас есть определенные осложнения, поэтому будет рассматриваться, я надеюсь, чисто теоретически на примерах, скажем так, предыдущих больных, возможности осложнения и способы их предотвращения, профилактики и лечения. Обычно эти курсы проходят с достаточно большим объемом информации и полезные для присутствующих слушателей, для коллег. Это обычно не столько школа, сколько хороший кемпинг в Одессе, у моря, где мы получим знания, обменяемся опытом и хорошее настроение на оставшиеся полгода. Спасибо.